Вы работаете сначала с мышцами тазового дна. Представьте, что это у меня мышцы стоп-пипи, да, а это мышцы заднего прохода. И сидя на стуле или стоя, как хотите, вы начинаете работать с ними поочередно. Сначала работаем мышцы стоп-пипи, потом работаем мышцы заднего прохода. Потом сделайте это поочередно. Это сложно, но возможно. Со временем вы поймете, что вам это все дается все легче и легче. Сначала нажали, сократили мышцы стоп-пипи, потом мышцы заднего прохода 3 раза, потом 2 раза, потом по одному. Не торопитесь. Должно быть все медленно, но вы должны точно знать, что вы их сокращаете. Следующее упражнение вы должны их сократить вместе и расслабить. Вот это прям высший пилотаж. Это задание со звездочкой. Напрячь сильно, продержать 3-4 секунды, расслабить. Напрячь сильно, продержать 3-4 секунды, расслабить. И начинаем все заново.